Готовлю пирог не на сметане, не на кефире, а на варенье. Получается как бисквит с легким ароматом и вкусом варенья. У меня осталось несколько баночек с остатками разного варенья. И никто их доедать не хочет. Смешиваю остатки всего варенья в одной банке. Получается такое ассорти из варенья. Когда я так первый раз попробовала, я была поражена, насколько оригинальный вкус получился. Вот из такого ассорти варенья я буду печь пирог. У меня остатки двух видов варенья – сливовое и из черной смородины. Варенье беру 250-270 грамм и столько же по весу муки. А вы на канале готовим с вами вместе. Еще добавляю сахар по рецепту от 5 до 10 столовых ложек. Мне хватило 2 столовые ложки. Еще 1/3 чайной ложки соли и ваниль или пакетик ванильного сахара или ванильного экстракта. А еще миллилитров 50-60 растительного масла без запаха. А также добавляю 2 куриных яйца. И все это слегка перемешиваю. А еще в пирог можно добавить любые орехи. А я добавляю изюм. У меня его около 150 грамм. Заливаю горячей водой и даю набухнуть. Теперь беру подготовленное варенье и добавляю 2/3 чайной ложки соды. И хорошенько перемешиваю. Начинается реакция, и варенье превращается в пенную массу. И выкладываю варенье в подготовленную муку. Перемешиваю до однородности. И только тогда добавляю подготовленный и просушенный изюм. И опять хорошо перемешиваю. И выливаю в форму для запекания. У меня форма размером 17 на 27. Всегда использую пергамент. У меня силиконизированный. С ним никогда не бывает проблем. Тесто ровно распределяю по форме и отправляю в духовку минут на 40 при температуре 180 градусов. Готовность проверяю шпажкой, сухая. Даю остыть в форме, и пирог готов. Получается очень вкусно. Минимум продуктов, и расходуются остатки разного варенья. Можно смешать и 2, и 3, и 4, сколько угодно. Я нарезаю на кусочки и храню в холодильнике в контейнере. А если вам понравилось мое видео, ставьте лайки, комментируйте, делитесь с друзьями и подписывайтесь на мой канал. Приятного аппетита и готовьте с удовольствием!